Чего? Нет, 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 мы, мне налег, если вдуматься в урок. Вы на нас не обижайтесь, не Все мы постараемся. Хорошо. Здравствуй, любочка, подружка, ты давно мне не звонишь. Может быть сегодня в гости на минуску забежишь? много дел, ну да, не мало. Все домашние хлопоты. Надо ужин комфорт. Мама, мама, может, сказку почитать? Подожди ты, не гуди. Лучше к папе подойди. Что, ты кофточку купила? Говоришь, красивый цвет. Рюшки, бантики, оборки, замечательно. Слов нет. Так облук-то и удобно их носить. Ах, как хочется мне тоже эти туфельки купить. Мама, мама, что-то скучно не одно. Может, нам с тобой в куклы поиграть? Ах, мне некогда, дочурка, побежала я стирать. Вот сидит на папа, попроси его играть. Папа, папа! лучше в мячик поиграй. Я тебя прошу давно, отведи меня в кино. Это все потом, потом, ты беги-ка погуляй, я выключаю, не мешай. А гулять об этом, кстати, попроси сестренка Кат. Катя, Катя, ты сегодня сможешь белку не нарисовать? Или будем мы с тобой Катя запускать? Скажи, что же, мне сегодня в институте надо быть. Скоро лекция начнется, мне пора уж уходить. А вчера знакомый Вовка пригласил меня в кино. Ни минуточки свободной, все расписано давно. не лежится, не гуляется все ей. Мама, папа и сестренка. Поиграйте вы с ребенком. Порисуйте, почитайте. Куклы с ней поиграйте. Подрастет мама.